Зійтися у двобої заради останнього місця у команде Ани Лорак залишилося Ірині та Олександрі. Я прям рвалась сюда. Я на есть актерские таланты у вас, да, есть вокальные таланты, есть обаяние, улыбка. И все это мне досталось. Вот оно счастье. Саша наважилась выйти на сцену, лишь тому, что на нашему шоу все решает только голос. Для артиста худой ты или ты толстый или ты маленький. Это не важно. Поэтому мне кажется, что вот эти слепые прослушивания, вот это по-честному. У меня будет просто эйфория, потому что правда, я очень давно этого ждала, чтобы меня наконец-то кто-то заметил. Спасибо за, за твой голос, за твою энергию э, и за твое обаяние. И вы будете петь мою любимую песню группы No Da – «Don't Speak». Круто. <звук> так что поздравляю. Песня очень грустная, она о расставании. Это будет сложно. Я не могла понять, какие чувства я должна передать. Просто очень сложно ее с улыбкой петь. Я просто теперь постоянно ее воспринимаю, как именно как грустно, там вообще ужас. Да, но по, слов, по словам, да. Но тут э, надо понять, что это не то, что ты ему говоришь, а это как воспоминание. Да, да. Постараемся сделать так, обыграть это все. Э, но я не знаю, как у меня получится. Я хочу спеть до мурашек на коже. Я в них вірю, і я буду посилати ці відео, тому що це моя улюблена пісня! Зустрічайте її спів запухав вас у неї, а її у вас Ірина Хоменко. Та співачка з великою душею та неймовірною енергетикою Олександра Зарицька. you and me we used to be together everything together Так, Гарла, радостно А Я как-то даже не знаю, что сказать. Меня как-то удивило это прочтение, потому что я не могу сейчас понять, нравится мне или нет, потому что все-таки, no doubt, такая... Песня с таким смыслом, и в исполнении стоит в голове. И здесь вдруг какое-то такое бесшабашное, и мы не знаем. Мне немножко непонятно все-таки как относиться к такой версии. шуточно... Ты говори как ощущение. Так это мюзикл. Like, это не мюзикл. No. Не, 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 не знаю. Мне кажется, Burlesque. испортили песню. Манера сливается с посмешкой, про но, но, Я протестую. Нет, не нет, я, я, давайте, знаете как. Я протестую. Я, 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 я тут протестующие потом будут рассказываться. А я сейчас скажу свое мнение, что вы, если бы, если бы не эта песня, но в таком, в, в жанре, вы вы блистали. Вот если я отбросить сейчас песню и не думать, что это, и в голове она стоит, а, это было прикольно, это было здорово. Классно. И мне а, Александра больше понравилась артистически и, а, ну, она какая-то такая... Очень миленька. Тата слав, протестуйте. Мені рідко подобаються е, такі кавери, я з, до них з такою опаскою відношусь. А тут, якраз навпаки, мені здається, дуже цікаве, як ви кажете, причтіння. Я в якийсь момент подумав, що це мюзикл справді, і в якийсь момент навіть може такий мюзикл-фільм в стилі Біорк, що небудь таке. Да? І от, от якраз коли співала Саша. То мне казалось, что это такие трошки бьорк. Есть такие номеры, когда ты раптом... Ой, а что уже закончилось? Mm -hmm. да, и вот, вот это был один из таких номеров. Тобто, хотелось сесть, сесть. Так что молодцы, дякую. Дякую, Светлана. Тамара! Обычно как бы, такие женские батлы, они немножко агрессивны для меня. А вот сегодня как-то этого не было, это плавно переходило в музыку, это смешивалось с ритмом. И э, мне действительно очень понравилось и за смелость, и вот за эту интерпретацию вам особое спасибо. Спасибо. Так. Конечно, хоть и Тамара вам сказала комплимент за легкость, мне кажется, вы немножко пережали в целом, немножко не за волнение. Что... Вот этот «Don't speak» — это как воспоминание. Да, любили, были, ну что ж поделаешь. Такое воспоминание. И тогда есть улыбка. Задача всех нас в этом проекте — раскрыть по-новому и сделать шаг вперед, от себя вчерашней И вот я хочу сказать, что девочки сегодня делали шаг вперед к себе новой Лучшей, а, свободной В музыке Вы очаровательны Пожалуйста, вы должны продолжать петь Вы должны развивать свои способности Потому что каждый из вас есть дар Каждый из вас э, обладает своей харизмой Неповторимой абсолютно Ани Лорак, час обирать Кто залишается с нами Это очень сложно Очень-очень сложно Непростой выбор Поверьте, я от всего сердца вам желаю всего самого-самого. Я вас верю и всегда буду поддерживать мысленно. Но, но в шоу, в шоу должен остаться один человек, и это будет Саша. Саша! перемогла, плаче так, ніби втратила. Дівчонки, я вас хочу поздравить. Молодці, несмотря ні на що. Я тебе жила в датчик. ти вже професіонал, ти сама знаєш, що ти yes. талантіще. Yes. А ну не плач. Ти ж перемогла. Ой, я хороша, моя дівчинка красива. Лети вже йди з перемогою. Не Неспорожніми руками. Все, будем работать. Так что Удачи, Я до сих пор не верю, что я прошла дальше, потому что я очень боялась, правда. Если бы не прошла, это был бы конец вообще мира, жизни. Но, блин, реально, это так круто. Этот просто проект, очень классный, правда. А вам дякую за гарный настрой. Спасибо большое. Счастья вам. Спасибо. Спасибо. Дякую, Ти вірочка. Наступного тижня на вас чекає новий розділ «Голос України. Перезавантаження. Це етап нокаутів. когда вновь будут пары, но на этот раз каждый будет петь свою песню, которую выбрал он сам. Половина участников зиде с дистанции назавжди. Мне хочется плакать. У меня, ну, мурашки по шкире не пошли, а могли. Нельзя такое делать. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників, По якій причині ти поставив їх місце? Хіба я роблю в житті стандартні речі? Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарева припуститься на сцені фатальної помилки? Є віщі, які не можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Вертетелі, але як бачите, її крісло порожнє. Зустрінемося наступної неділі. Хоч я уйду серйозно.